Ребята, смотрите, приехал на склад такой, где вот именно начинается все производство, так я понимаю, да, ваше? Да. Это вот оникс, смотрите, какой шикарный. Один из. А что же это такое? Это прямо, ну, я не понимаю, оно так растет или Это добывается, камень, прям срезают его как-то? Добывается блок, Угу. глыба камня, которая потом нарезается на вот такие вот листы по 2 сантиметра толщиной и полируется. Ой-ой-ой, вообще. Каждый сляп уникальный, то есть у него одинакового больше другого. Не повторяется, да? Вот красивый приехал, вот зеленый. Ой, какая красота. Ой-ой-ой, вообще, вот это да. Такая вот вещь. Вот А это есть. мрамор, наверное, да? Это мрамор, да. Ага. Это мексиканский? Да, у них. Это прямо оттуда везут? Да, да. Боже мой. Есть, которые, допустим, добываются в Испании и делаются в Испании. На основе всей Испании. И это оникс, или это мрамор? Да, тоже оникс. да? А вот это что такое? Это уже мрамор. Ага. Снова. Здравствуйте. Ну, Здравствуйте, Самвел. Ну, смотрите, ребята, какая красота. Это парень что будет камин делать, вот показывает, какие есть. Ой, из ониксов. Скорее всего, что-то требовало, мы сейчас пойдем просмотрим и все. Ну, почему? Вообще. Обалдеть. Какой мрамор красивый. Саш, зайди, пожалуйста. Это император испанский. Ага. Обалденно, конечно. Такого в жизни не видел еще. Смотрите, какие, как красиво это смотрится. Сейчас мы посмотрим, просто все интересно, поэтому. Пошлите дальше. Ага. Дальше больше. Вот травертин очень шикарно смотрится. А вот это вы мне скидывали, да, Да, по-моему? или? да, да. Но опять Это же, мрамор, да? это травертин. Ага, Вот травертин. видите, вот в торце видно. Итальянский какой- он, да, или? Это турецкий. Турецкий. Бывает и итальянский. Вот он природный, натуральный, вот он в таком виде. А, это вот я натуральный понял. камень. А бывает он заполненный, полированный, все остальное. Ага. Допустим, вот это вот уже Глянцевый, более да? заполненный, да, матовый, более Ага. менее. Он очень красиво смотрится, кстати, в камине, его можно Угу. комбинировать. Ой, ну оникс, конечно, это просто что-то чудо какое-то. Как красиво. Так, это... Вот, допустим, аробика. Как называется? Аробика называется. Ага. Шикарный мрамор, вот одна пачка, вот другой, вот здесь другая Ага. жила. Абсолютно. Ага. Что-то такой камень, прям так он... Это камень, он растет или нет? Или Он что? не растет. Он просто он есть, да, в земле где-то. Горная порода. То есть А. есть, Даже под нами он где-то есть есть. карьеры, да. То есть добывают. Эти Это- камни огромные разрезают, да? да. Ну, на гранит можно. Мы можем сходить и вы посмотрите Все туда. это... Такие небольшие камушки. Весь, тонкие. весь испанский мрамор у нас на этом карьере разрезают, да? А это как тигровое что-то. Да, он так Это и тайгер называется. называется. А, Не тайгер, он тушкан. такое, да, как. Тушкан голд. Это всё- вот это гранит. Это гранит. Но это не тот, который на памятнике, да? то? Да, это не наш, не украинский. Вот это тоже гранит. То есть исключение слюды, вот если видите. Как здорово. А что из этого тоже камины заказывают? у вас? Столешница на кухне. Это О, вот кстати, вещь, знаете, которая что мне вот надо? такая, Мне надо вот столешница, я на кухне хочу вот под окна сделать как, ну, типа, оно как, чтобы как стол был Цельная обеденный, была, да, да? и он был цельный просто вот под 2 окнами на кухне. Вот это самое интересное. Большой сляп, да, что с него можно вырезать Ага. без стыков. А сколько стоит, вот если, допустим, там, ну, сколько, вот, допустим, сантиметров 70 и метра, допустим, 3? А три Материал сам стоит там порядка вот Ну, этого. этот стоит $180-200 квадратный метр. квадратный метр, да? То есть Да, это вот так это по, дорогое, по да. квадратуре и считается, да? Да, но там ценообразование чуть по-другому идет. То есть, смотрите, мы подходим, ну, допустим, к куску непосредственно, вот, или слябу, Ага. или там вот, допустим, к куску. И это стоимость, ну, его площади. Если мы, допустим, вот из этого сляба вырезаем кусок,
то это уже будет дороже. Да, А если из такого, то дешевле, да? Типа? А, То понятно. есть, если мы его режем, Вот это вот. Ну, допустим, из такого будешь резать, будет дешевле, потому чем что из полоса, цельного. да, конечно. не, если вы цельно забираете, будет дешевле, чем вы, допустим, решите кусок отрезать и оставить. Нет, А. можно купить и такую вот полоску и сразу уже в нее вписать. Если хватает Ой, размера. какая красота. Это тоже все камень, да? Да, это скандинавские лабрадориты. Но они не радиоактивные Это вот нет. эти. Ага. Вот Какая это- красота. Это подтверждено 3 дня назад. Это итальянская Проверяли, да? Берлина Бьянка. Какая скандинавская? Это Италия. А, Италия. Берлина Бьянка. Это мрамор. Видите, какой фактурен? Угу. Вот Италия, кстати, вот очень много этого мрамора в Италии такого. Только у нас там, только он там уже, он более в блочках идет, а здесь у нас он снято. То мне надо, вот я красивый думал о том, что какую итальянский делать мрамор именно. на реале. Красивый бежевый. Да, красивый, кстати, вот этот. Сейчас мы придем уже потихонечку к турецкому нашему, который нам понравился. Мгм. Это тоже дайна, только другое. Угу. Что дальше? Боже, слушайте, сколько у вас тут мрамора, оникса и всего остального. Вот такая концентрация. Вот это я считаю, Что, неужели такое в природе бывает? это настоящий природный камень. С земли. Представляете, какая красота? Нет. Ну, на камин такое, мне кажется, не подходит, да? Если он маленький камин, то... Если небольшой камин, но тут надо его делать более спокойным, ровным. У нас на камине есть как бы такая какая-то... Да, это, по-моему, мне вот этот скидывали один, да? Или нет? Сейчас покажу. Это подобный, да. Этому, но другой. А, вот такой, да? Да. Пердерлайт. Есть то, что вам больше всего понравилось, это капучино. Опять же, его разновидностей очень много, начиная вот. Да, это глянцевый такой. Светлее, да. Ага. Ну, такой мне нравится. Вот такой вот. Изделие он очень хорошо смотрится. Ну да, он такой спокойный. Он без- спокойный, но в то же время в нем есть... Ну эти да, вот да, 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 да. Что тут еще такое? Индийский, Кстати, тоже красивый вот этот. индийский мрамор. Это вам прямо оттуда и привозят, да? Ну, конечно. Ой-ой-ой. Это тоже Индия. Чем Вот и характерна этот вот Индия? красивый Очень тоже плотная. зеленый. В принципе, и не сильно дорогая, если для этого. Этот, конечно, дорогой, а этот не очень. Угу. Просто Если два. есть зеленый, то берем грин. Ну да, грин красивый. Не, ну капучино нам на камин, я считаю, отлично подойдет. Это вот это, да? Красивый, да, ну тоже. Креномаффин. Он еще более... Вот вы смотрели камин со львами, вот это он из этого мрамора сделан. Тоже. А он дороже это, да? Он дороже, да, это Испания. Капучино это Турция. Угу. А сколько такой стоит за метр? 180. 180. А тот 130, да? 136, да. 136. Ну, такой, сейчас я тут посмотрю. Ну, мне этот что-то, вот не знаю какой, этот тоже красивый. Смотрите, какие есть у него такие узорчики, как будто какие-то породы. Вот как интересно сделано, что прям какие-то вкрапления, да, как будто чего-то. Ну, так природа сделала, да. Это как вам объяснить? Вот есть, тут можно если долго рассматривать, там найти какую-то ракушку, срез ее, да, это спрессовывается, То есть это веками. слоя, и потом это нарезается просто из камня. Вопрос того, что вот это вот изначально, это просто глыба камня неправильной формы, Ага. которая потом нарезается на 2 сантиметра. Есть специальные такие ленточные пилы. Этот камень ставится под ленточную пилу, которая вот таким вот образом его просто пилит на вот Пилит. такие куски. И они все полируются. Ага. Одна сторона. А вот если камин, как он делается? Делается какой-то каркас, и это обкладывается, да? Это не... Или это Всё прям из делается, цельного всё камня? из камня этого клеится и делается. То есть, вот, Опять же, допустим, в нашем варианте. Не всегда. боковушки это прям сплошной мрамор, вот, или он пустой Нет, это внутри? будет пустой внутри. Обклеенный, правильно, да? Вот такими вот... Да. вот И такой- вы можете, смотрите, Я можно понял, сделать да. его из цельного. Да камня, нет, но смысла нет, это дороже будет гораздо. дорого и смысла нема, да, его. То есть делается какая-то... Это все клеится, режется на детали, полируется, подгоняется. И собирается, получается, да? Собирается потом по факту. Мгм.
Обалдеть. Что только природа не делает, такую красоту. Так. А вот это что классное такое. Красивый. А полы не заказывают у вас из мрамора? Делают тоже, да? Ого! Слушайте, такие пилы. А что ж это за пилы? Вот это мрамор? Для того, чтобы распилить этот блок. Ну, это для того, чтобы распилить маленькие гранитные блоки. Для этого пилится побольше пилок. Капец. Это да. Это, ребята, как достается лист, вот так едет такой кран. Я что-то думал, что у вас это как-то очень камерное такое производство, это огромное просто. Нет, у меня это здесь склад, Это а сама мастерская меньше, конечно. Не, ну понятно, да что. Как же это лобзиком, что ли, вырезать? Начинается все просто с крупных форм, даже с болгарки можно начать обычно. А потом как-то А потом опиливается. мельче, потом руками, пальцами просто. Ой-ой-ой. Почему вся работа с камнем стоит как бы денег? Это Ну сложно, да, но- потому что- Но это навсегда, вы сделали и красиво. Капучино это вот это, да? Ну? Да. Это вот все, вот эта пачка, вот это Это разные всё просто ее разные- блоки, разные камни, да. Они все разные будут, ну как бы его не Ну будет понятно. одинаково. Оно будет примерно похоже, примерно подобное. А сколько стоит оникс, допустим, вот если квадратный метр? Оникс начинается от $400 Ну, квадратный метр. понятно, да. Здорово. Достанешь? Мой камин в разобранном, Плите, да, да. в разобранном виде. Вот это, конечно, красивый очень. Такой полосатый, как тигр прямо. Это ж надо в природе. Видите, оно полностью такой и срез такой. Спрашивали, делают ли мраморные полы. Когда мы делали мраморные полы. Как красиво. Ого. Обалдеть. А как этот узор? А узор это как-то делают? А, Это разные сорта мрамора, вставленные в одну. Можем сейчас заехать в цех, я покажу. можно, да? Ну как интересно, мне попалось, ребята, да? Этот парень, который... Это мне дизайнер посоветовал, говорит, я давно знаю, говорит, парень делает камины. Видите, только не только камины. Я хочу столешницу себе какую-то красивую вот выбрать. А тут как красиво камень, смотрите, идет. Вот так вот. Такой полоской. И вкрапления такие разные. Какая-то пустота, представьте, как это природа делает, понять невозможно. Это тоже вот натуральный, да, вот это камень? А, это не натуральный. Это натуральный камень вот здесь вот, ну, тут заканчивается. А, вот это налито что-то, да? Это да, вот это вот суть искусственных камней, только тут не сильно красиво. Ну, то есть завод-производитель бывает такой, то есть, как бы, когда ремонтируют камень там на камень. А здесь вот они решили просто вот доремонтировать вот Таким образом, да? просто мраморные А я отходы, смотрю, то есть думаю, это- что как-то- Это крошка отхода такого же мрамора, то есть. А, то есть какие-то чем-то мелкие- залита она, да? Я ж смотрю, Да, тут- смотрим. Полиэфир. Ага. Прозрачный. О, такая плита, да? Какая красивая плита, смотрите. Это будет прямо эта плита, да, или какая-то? Это как вариант, да, то есть. А вот это что, ну, это так оно сделано, да? Это да, это все вкрапление, то есть. Вот как мы называем вот это вот кровь динозавров, видите? А, правда, такое, да, как интересно, прям пластом таким. Ну это вот, допустим, ополз породу, видите, допустим, вот что где-то текла там какая-то, текла, раз, потом сползла порода,
И здесь получилось, в этом месте уже совершенно другое решение. Ну, красиво, мне нравится. Мне кажется, что очень спокойный такой цвет, Он нейтральный. и спокойный в одно время, но в изделии он смотрится немножко по-другому уже. Агрессивно буде изделие. Нет. Кровь динозавра буде выступать. потом. Заедем сейчас на офис, посмотрите, вот с него камин сделан с резьбой, вы посмотрите, как он смотрится. Ну, хороший такой, вот, мне нравится. Как бы не знаю, что. Именно этот цвет. Да, мы выбираем. ну, мне кажется, любой можно. Ну, из стройки любой можно, да? Ну да. Давайте посмотрим что-нибудь, потому что мне не сильно нравится, что у нас именно, ну как, оно красивое, оно природное, но вот это пятно, которое по центру шляба, мне будет сложно его обойти, как-то, Я чтобы оно понял. не попало в какую-то Я деталь. понял, я понял. И просто как бы в детали оно может потом в одной деле выделяться. А, сильно. я понял, отдельно будет. Да. Бывает наоборот красиво, может наоборот получиться где-то. Ну да, какая-то Да. затемнение Но какое-то. в любом случае так оно и будет, как бы, ну просто чтобы это было менее заметно. Мгм. Уже аккуратно надо вытащить. Мгм. Вот его лицевая сторона. Вот этот красивый, да. Этот однообразный. По-моему, красивый, да? Да. У него такой тон приятный. А где кровь динозавра? Вон. Не, прикольный, да, этот мне нравится. Без всяких. Вот тоже вот он. Угу. Да, вот здесь вот. Вон там что такое классное. Такие какие-то светловатые крошки. Ну, красивый, мне нравится, что он глянцевый. Это он полируется так или он такой уже есть? Не, он полируется. Полируется, да? Ну, давайте этот. Все, берем туда этот за основу. Какой номер? Обалдеть. Опять же, ну это еще все. Он еще даже не приклеен, не склеен. Это Угу. все. Ух ты. Просто прислали. Ну, это вы делали, да, вот эти? Да. Как интересно. Ну, у меня пониже, да, и без вот этой вот Да. подставки. Ну а мы, получается, сделаем так, чтобы у вас вот эти вот части стояли уже на полу. Угу. Ну да. Вот гидролиз, что я вам сказал. Это вот разные сорта мрамора, собранные в одном панно. Это вот, допустим, это оникса кусочек, это бедосара кусочек, это тасоса А кусочек. как же это сделано, что оно собрано? Оно как-то вставляется туда или Это как? клеится, все собирается, да. На одном Ничего панно себе. собирается. Ну, это, конечно, дорогущие вот такие. Это дорогое удовольствие. на самом деле. Да. Ну, Да, это- делали, я же раз показывал полностью все полы из этого всего. По всему дому. Капец, вот это да. Там разные бывают запросы, но сделать все можно. Классно как. Вот это оникс, да, вот это такое? да. Угу. Вот оникс. Вот у меня есть фотографии, что мне завозят сейчас тоже. Это вот кварциты всевозможные. То, что на столешнице сейчас. Это имитация мрамора натурального, но именно имитация кварцем. А, Кварцевый песок. То есть в чем отличие, допустим, берешь? Это оставляет просто краска, но царапины Ага. нету, то есть ты красишь. Ты можешь... то есть ты ножом, а если отбойным молотком, вот, то есть ничего не останется, это все Это смоется. все смоется и все, да. А, то такие столешницы делают, да? вот? А если мраморная столешница, она тоже так? бы уже были бы 4 царапины. Уже были, да? То есть из мрамора нежелательно. Из мрамора нежелательно. Гранит, кварцит. Это самое, это то, что не боится ничего. Но оно тоже не радиоактивное, да? Нет, Вот это? нет. Это кварцевый песок просто сделан. Есть бывают уже там различные там разные имитации. Ну, то есть это все имитации натурального камня. Вот есть, допустим, имитация гранитных там вот, Ага. вот такого плана. Ага. Это тоже не царапается? Ну, ничего? давайте будем демонстрировать, я не знаю. У меня же сюда как бы вот показывают. Можете сами попробовать поцарапать. Ну да, ничего нету, я понял. Вопрос в том, что это вещь, как бы, которая на столешнице, если ты спокойно будешь вот так резать, да, никаких... Ничего не Просто будет. нож- Вместо нож- досточки. Нож нож только, да? потупишь, да. Ну красиво, это из такого же, как это, что у меня, да? Вот как? Да. Я вам могу предложить, допустим, вот заднюю часть сделать
О, Привет. здравствуйте. Здравствуйте, Самвел. Ну, вот я тоже думал, что если бы сделать, да, заднюю часть, вот, а как-то ее Да. было бы интересно, да. Какой-то кусок туда вставить. Это как называется? Это Имперадор Испания. Имперадор Голд. Ага. Ну, можно было бы, да. Вот капучино у вас тоже. Ну, да, оставьте. Угу. Это он белый, просто видите, вода. Ага, я понял. Вода потом превращается в такую вот, когда вариант украинский А это- гранит. Вот видите, у него глазки такие. Угу. Это подоконники Это такие. Да? подоконники, да. А они с этой стороны вот такие, уже это... Это просто сейчас обрабатывается торец. А, потом он Потом он зашкурит. будет вот такой. Я понял. Ух ты. Ну, мне тоже подоконники надо будет как-то. Как-то надо будет, да, промерить, чтобы Вова мне промерил там подоконники и... Вот делается, допустим, столешница и клеится в нее же мойка, такая же с этого здесь будет отверстие, полностью мойка будет с этого же гранита сделана. А, боже, тут кошмар. Вот тоже там, допустим, кусочки оникса остатки. Такая красота. Ага. Обалдеть. Это что-то такое на стену с подсветкой, да, сделать? Да, это не просто так руками шопилкой будешь пилять, это станки все. Прикольно. У меня пониже камин, да, получится? Потому что, ну да, это высоковатый. Этот метр 25. У вас где-то будет вот такой. Вот такой, ну да, где-то такой он. Но он там такой вам и нужен. Да, там потому больше что не надо, его потому больше что- не надо, потому что он будет смотреться сильно громоздким там. Мгм. А по ширине этот сколько? По ширине этот метр 70. То есть это по-моему. больше, чем Это тоже. больше. Ну да, мне правильно. но Вам нужен меньше. ниже и так, и он уже. самоштабно уменьшится. Мгм. Это все, то есть отдельно. Каждая вот эта планочка, это Всё идет. отдельно. Ну, допустим, то, что я вам читал, детали, видите, я считал вам. Ага. Вот я, допустим, беру одну полосу, отрезал, обработал, положил, потом полоса, это на резьбу, полоса, на Но вот это подклейку. склеенные полоски тут. Вот это нет, это цельно. Вот это она такая идет Ну, цельная. это вырезается все. Ой-ой-ой. То есть вот такая. Идет у вас кусок камня, который вы покупали только что до стадии, а с него уже потом все вот это вырезается, Всё вырезается. и делается, обрабатывается, каждый торец полируется, это все делается уже потом. Я думал, что это отдельный кусочек, это отдельный. Нет, это цельный кусок. Вот, допустим, цельный кусок, да, полоска, в которой сделаны канилюры. Опять же, они выбираются, потом выполировываются. Это тоже как бы такая задача. Вот это только, вот это тут показание, это так можно сделать только либо на чипу, либо руками. Это делалось вот это руками именно, конкретно. Выход канилюры такой А классический. как же руками? Чуть, напильником чи чем? Нет, это бормашинками делается. Бормашинками, а потом руками зашкуривается, да, все правильно. Капец. Вот это вот. Ну, вот мне бы хотелось, чтобы, да, вот какие-то вот как кот тут, что вот, ну, как бы морда его вылезла и... Ну, опять же, мы, допустим, можем сделать ровную какую-то вот такую панель, да, и с нее выпустить этого кота, а здесь эти лапы там пошли. Но, опять Да. же, он же тоже не может быть такое большое. Ну да, такой не может быть. Тут, я не знаю, тут такая, вот я с котами, я долго думал тоже по этому поводу, но как бы, если вот здесь этого сделать кота, он будет классно смотреться. Ну там да, я Это, согласен. он будет хорошо. Или бы, допустим, это было бы какие-то вот два таких элемента. А то, что выступающие коты, ну, такое, вот у меня он... Как это воплотить, да? Это можно, все можно воплотить. Я вот тоже купил себе книжку на выставке в Италии. Это все камины, собранные со дворцов, полностью с размерами, с чертежами. Вот Тут, это, смотрите, как вот это вот. начиная там с такого плана, и потом поехали. Мне нравится вот то с этими с человечками там что-то Здесь, такое. ну, здесь очень интересно есть. И сами камины. Вот эти вот. Интересно, что это тоже из камня, да? Да, это камень, конечно. Это все камень. Элементно, полностью. Боже всё. мой. Но здесь есть очень элегантные такие камины. Вот. Целые Ага, формы. красиво, да, вот это мне тоже нравится. Вот. Опять же, можно, я же говорю, просто вот момент на таких фотографий Ну. не найдешь. Вот. Со львами.
Да, с котами. с котами, да. Просто в основном, да, львы. Сейчас, такое более, допустим, то, что уже потом Ну, такие, французские да. варианты. Вот это вот, да, уже идут. Кстати, такой тоже у вас был бы неплохо туда. Вот такой. Ну, в такой стилистике был бы неплохо, конечно, туда камин, да. Он как раз не сильно большой, его можно оставить открытым, подсвеченным. Ну, конечно, француз можно рассматривать как вариант. Мне что-то такой больше, что вы нарисовали, нравится. Ну, потому что такой, как эти повторяются, а это просто да, взяли это и как-то нарисовали. так сильно, это просто, как бы если уже делать такую, мне кажется, консоль, тогда купить такую консоль и представить, Ну, да, может быть. то уже камин все-таки, да, интересно. Ну, опять же, да, его сейчас надо делать, мы его не клеили, пока мы здесь. Мы сейчас пока в переезде, же видите, нету ни столов, ничего. Я понял. Но Ну, пол, конечно, шикарный вот такой, если. Но это для этого надо тоже площадь. Да, в маленьком пространстве оно не очень смотрится. Если это, ну, допустим, в гостиной такое сделать, ну что ты стол поставишь, диван поставишь, и у тебя уже вся красота, то есть должно просматриваться как-то. тут да, сейчас если найду быстро, то покажу вам, как это выглядело. Ой, камин, все-таки камин это красиво, не знаю, такой уют сразу. Ну, уют, когда он горит еще, это вообще по-другому. Будет гореть синим пламенем. Это настоящий камин у вас или это? Настоящий, да. А, то есть его можно зажечь? Да. А куда же дым идет? Дымоход. А, там сзади есть дымоход? Камин, пожалуйста. О, я думал, это декоративный. А он там глубину имеет, да? То есть это... Конечно. А, Только здесь это мы, просто... мы сделали по-хитрому, мы сделали, что у нас топка врезана в ту комнату. А, А, то здесь есть- только остался портал. Вот портал, грубо говоря, у вас камин будет вот такой же самый. Вот 25 Ну я понял, сантиметров. да, мне больше не надо. Больше он не нужен. Потому что если здесь Да, не, если боже. топку оставлять здесь, то топка только сама Да 50 не, не, сантиметров. боже упаси, яка топка. Поэтому ну, можно, допустим, сейчас создать имитацию, да. Да, класс. Ну вообще. А вот камин, который открытый, и вот дрова стоят, и он трещит, это такое реально делать Реально, вообще, да? конечно. А вот сейчас мы делаем заказчице открытый камин полностью. В доме тоже. Все зависит от печников. Если грамотно выложена топка и грамотно сделан дымоход, то все хорошо. Даже в квартире можно это делать? Ну, в квартире можно делать, но просто в квартире это очень сложно, потому Ну, что куда нужно вытяжка? разрешение, Ну, да. дымоходы и все остальное. Никто вам не даст. Соседи, естественно, как бы это все не будут рады этому. Прикольно Я вообще. здесь поставил себе еще специальная такая штука. Вот наворот его мало кто знает, сейчас с улицы покажу, видно. Дымослов называется. Что делается? Вот, Ну, вообще какая красота, да? Вообще. Называется дымосос. Такая штука, она ставится сверху на дымоходе. Вот такой колпак. В нем идет турбина. И она высасывает. Можно хоть, в принципе, хоть шашлыки. Вот это жарить. сейчас летит оттуда что-то, да? Да, да. Пепел летит. Прикольно.